такой вот заставший жир сейчас удалить с помощью доместоса. Оригинал. Вот так вот. Есть вот такие заставшиеся пятна. Можно? А теперь вот грязь. Вот такие вот грязь. Что ты делаешь? Песок! Это тебе не песок. Не трогай все. Иди отсюда. Моё. Мама, один мне давай моем пол. Не получится.
Ну-ка, мясо. А теперь вот это. Это больно. Ну, это больно мне. Ну, даже это больно, да? Как папа, у меня глаз упался. Как больно. Да, мама? Ну, много больно было. Да, мама, это смешно. Жизнь не скоро. Так. Я еле как помыла, еле как вот эту дверцу вытащила, помыла. Она еще между этими не высохла. Внутри вот эту не могу убрать. Помогите, как нужно.